Всем привет! В прошлом видео мы с Димой ездили, я нашел кусочек колокольчика вот такого. А вот он, цельный колокольчик. Это мы тоже с Димой, я нашел его в деревне. Только в другой, тоже в старой деревне. И как же он звучит? Вечерний звон. Вечерний звон. Вот так вот такие дела. Заходите на канал, смотрите, подписывайтесь. Не забываем про Дзен. Если YouTube тормозит, то на Дзене все видео дублируются. И старые видео я повторяю, то заливаю туда. Всех жду на Дзене. Всем пока-пока. Любви и счастья ваш дом. С уважением, Вятский египтолог.